61 евро стоит самый дешевый билет Бремен-Киев на сайте Рубикон. Не знаю, где вы там нашли по 170 евро. Но ну, это мы говорим про февраль. Например, если взять по вторникам, то самый дорогой билет будет на большой автобус 100 евро. Вот он отправляется самый первый в 7.30, 100 евро. Прямой рейс по предоплате 15% от стоимости билета. А вот уже через 2 часа в 9.30 будет на 5 евро дешевле, 95 евро. Этот с пересадкой во Львове, но без предоплаты. И еще через полчаса, в 10 часов, будет автобус за 75 евро с пересадкой во Львове с оплатой при посадке. Наконец, если еще подождать до 12 часов дня, то можно уехать за 61 евро с пересадкой в Хмельницком с оплатой при посадке. 61 евро выезд ежедневно. Бремен Киев на сайте rubicon.com.ua